Мы бойцы. бойцы. 95-й бригады, ДШВ бригады, номер части А0281, ВЧ. Я Паламарчук Юрий. Так как мы отказались, мы находимся во второй арт-батарее. Вторая батарея, вторая арт-батарея. Арт так как мы отказались вдвоем идти в пехоту, Пехоты. то мы вчера, вчера, наши сослуживцы были, выпивали с командиром Тарасенко, Тарасом Александровичем, после чего пришли в 12 часов ночи в нетрезвом состоянии стреляли в доме, так как мы находимся, базируемся на данный момент в село Михайловка. Стреляли в доме, заставлял ли Крецо Максим, Репин Эдуард, который пришли от командира, от Тарасенко, Тарасюка, Тарасюка Тараса, Александра, Александровича. Пришли, то есть погрожували зброю, и стреляли у, у меня над головой. То есть заставляли чистить автоматы, то есть показывая тем, то, что мы такие вот всякие, они такие вот хорошие и тому подобное. Если с нами что-то случится после этого видео, то есть вы виноватся знаете. Репин Эдуард, Крецу Максим, Тарасенко Тарас Александрович, командир, старший лейтенант. So.